І вітання, шановні телеглядачі. Завершення іспитів і випускний вибори ректора і вступна кампанія. Ці події, всі події збіглися в часі для одного вищого навчального закладу Запорізького державного медичного університету. Власне, кожна з них варта окремої уваги, окремої передачі. Тому ми вирішили їх об'єднати і з'ясувати. Для цього ми запросили в студію ректора Запорізького державного медичного університету, доктора медичних наук, заслуженого діяча науки і техніки, професора Юрія Колесника. Мої вітання. Добрий вечір. Якщо вас зацікавила означена тема, будь ласка, телефонуйте, можете поставити запитання безпосередньо гостею нашої програми за номером 213 46 24. Отже, Юрій Михайлович, Ну перш ніж говорити про... Іспити, випускний вибори ректора, вступну кампанію. Вступну кампанію. Так хотілося б взяти найсвіжіше, що було сьогодні. Відбулось підбиття підсумку конкурсу соціальних проєктів Ми це місто, який ініціювало і проводив комбінат. Запоріжжя сталь, ви були присутніми, де да. ви от з ваших уст хотілося, щоб почути першу інформацію. Ну, во-первых, <свят> добрый вечер, уважаемые телезрители. Я сейчас приехал очень в таком приподнятом настроении, потому что один наш проект, который мы представили три месяца назад, проект кафедры нашей факультетской педиатрии, посвященный проблемам аллергии в промышленном городе, получил 50 тысяч грант. Это очень приятно, свидания. очень приятно. Я поздравил разработчика этого проекта, исполнителя, главное, это наша молодая. Сотрудница, уже, кстати, кандидат наук, запланировавший докторскую диссертацию, Ольга Пагальчук с этой победой. Я думаю, на эти деньги они хотят приобрести очень интересный прибор, и работа пойдет. Поэтому Но... настроение очень хорошее. И не очень приятно э, то, что вот, э, этот комбинат, это наш флагман, я считаю, промышленности, вот так вот хорошо реагируют на потребности нашего региона. 700 тысяч гривен выделено, это, это достойная сумма. И э, я сподеваюсь что на этом ваша співпраця с предпринимателем не, не Ну, учитывая то, что я сам из семьи металлургов, она была, и есть и будет всегда. А учитывая личные связи, личные знакомства и с руководством Запоростали, и учитывая то, что мы в свое время разрабатывали очень большой такой проект по разработке э, как бы, факторов климатических приазовских курортов, в частности Новоконстантиновки, то мы будем работать и дальше еще. Ну що ж, добре, а тепер до цих питань, про які ми говорили. Тож, завершився навчальний рік. Закінчились державні успіхи. Ой, державні іспити. Які успіхи, власне, у студентів, випускників медуніверситету, і чим можуть похвалитися викладачі, чого вони змогли навчити. Ну, учебний год ще не закінчився. Сьогодні закінчились випускні державні екзамени. Сьогодні фактично ми випустили. более 850 врачей лечебников, педиатров, стоматологов, врачей лаборантов и провизоров, и провизоров косметологов. Э -э хочу сказать, что э -э мы очень довольны результатами государственных экзаменов. И прежде всего в том, что наши выпускники и лечебники, и педиатры, и провизоры показали блестящий результат по сдаче вот этого независимого экзамена КРОК-2. Потому что мы знаем, что в ряде вуза Украины эти результаты очень печальные, что вынудило нашего министра здравоохранения обратиться к нам с таким очень серьезным письмом, проанализировать ситуацию в вузах. И я думаю, еще будут разборки большие на уровне уже нашего министерства. Мы же, хочу сказать, что показали блестящий результат. Все 100% наши студенты сдали этот экзамен КРОК. Мы показали второй результат, который отличается от первого всего на процента. Я считаю, это большое достижение и наших студентов, и наших преподавателей, особенно тех, кто работал на выпускных курсах. Ну и, конечно, это успех нашего совместного труда, Студентові Це дуже приємно. Юрій Михайлович, Варто ще б зазначити, що власне за результатами перевірки міністерської комісії було <клес> рекомендовано було рекомендовано іншим у вузам взяти на озброєння досвід університету в кількох напрямках. Це організація аудиторії до іспитів. Крок, підготовка іноземних, да. якщо <клес> громадян, з залученням викладачів з Індії. Будь ласка, трошки докладніше про це. Ну, то, что мы очень э, серьезно готовимся к этим экзаменам, круг 2 это отметила и комиссия. У нас есть целая система подготовки. Э, ей тоже можно целую передачу посвятить. А то, что э, блестяще сдали экзамен не только наши отечественные студенты, но и иностранные студенты, вот как раз э, и подтверждает то, что вы говорите. Мы приглашаем специалистов из Индии, из других стран. Э, лекции читают как в Запорожье, так и в онлайн-режиме. И вот буквально сегодня были представители у нас Индии. Где мы обсуждали дальнейшее сотрудничество в этом направлении. Потому что подготовка иностранных студентов в ряде вузов не очень хорошая. И это, опять-таки, отметила наша министра Алекса Васильевна. Что касается нас, то, наверное, вот, эти, вот этот комплекс мер, в том числе приглашение специалистов-профессоров за границей, оно помогает. Здати екзамен, ну екзаміни та екзаміни, понімаєте, то кай та рубежі своїх екзамен да? влаштовує а, совершенно вірно. Це знання прежде всього. Якщо є знання, значить ти не, не боїшся здачі екзаміну. До речі, от від якості освіти власне залежить успішність правда спеціалістів у випадку медиків. Це здоров'я, життя людей. Що робиться в цьому напрямку у вузі, щоб досягти хороших результатів? Это очень сложный вопрос. Значит, это можно сейчас знаете, вот говорить буквально не останавливаясь несколько часов. Но то, что мы сегодня ставим своей главной задачей подготовить таких врачей, у которых бы мы сами лечились, я считаю, это самым главным является. И вы знаете, вот даже могу такой пример привести. Мы не боимся, отчисляем а студентов. Многие вузы этих студентов тянут из года в год, переводят с большими долгами. Мы нет, буквально даже сегодня... <coughs> а причина, я хочу что больше заработать, а, может быть, а... боекшоконтрактный ну, наверное, кафедр. Наверное, наверное, так, больше заработы. Мы не гонимся, всех денег не заработаю, сразу хочу сказать. Мы уже достигли <coughs> до такого этапа развития, что нам сейчас очень важно качество. Поэтому мы на качество обращаем внимание. И вот на сегодня у нас на всех кафедрах абсолютно, мы повысили требования к сдаче всех абсолютно модулей, как сейчас, по баллонской системе, экзаменов, которые у нас, мы тоже экзамены оставили, правда, они переносят комплексный характер. Ну что, когда у нас была, если вы помните, журналисты ТВ-5 тоже были у нас, когда у нас в мае была Рыса Васильевна Богатырева, в она, она красиво сказала всем, очень серьезно, что требования будут возрастать, поэтому готовьтесь, готовьтесь, еще раз готовьтесь. Причем требования будут возрастать и к студентам, и к преподавателям. Поэтому мы это все реализуем и понимаем, что без добросовестной подготовки, без качественных проведенных занятий, без качественной практической подготовки это невозможно. Составляющей является что? Это и кадры, конечно, которые у нас есть. Кадры у нас хорошие, мы по показателю кадров занимаем третье место в Украине среди медицинских вузов. Это материальная база. База у нас, я считаю, хорошая материальная база, одна из лучших. Это информатизация учебного процесса, потому что без внедрения современных технологий образовательных просто невозможно образование медицинское. Это и электронные библиотеки, это и Варіанти телемедицинських конференцій, які широко сьогодні, і другое. Ну і врешті врешті це позначається і на рейтингу вузу, правда? Ж? Ну естественно, естественно, конечно. Загалом все пізнається у порівнянні в порівнянні з іншими профільними навчальними закладами в Україні. Як себе почувається медицину, якщо брать медицинські вузи, то ми себе чувствую. Где-то 7-8 в общем рейтинге. по кадровому потенціалу ми третіми являємося сьогодні. Опережає многі наши національні вузи. Ну, я думаю, наше место буде ще више после итогов вот этих випускних екзаменів, в тому числі екзамена Крок 2, намного буде что Результат очень хороший. Ну, тепер до э, дня, який буде час ще, так, 26 червня, це вибори ректора. Загалом ви. Підходите до цього дня ну, з відчуттям все ви зробили, що хотіли, все, що змогли. Що вдалося за цю каденцію виконати, і е, що ви можете взяти на свій, зарахувати е, на свою адресу як, як досягнення, що воно було справді зроблено для цього все? Ну, ви знаєте, п'ять років пролетіли дуже швидко, і п'ять років назад ми зустрічалися в те час в вашій студії. обсуждали, что было сделано предыдущие пять лет. Вот снова такой вопрос от вас я слышу. Сказать, что все сделано, знаете, мне никто не поверит. Потому что работы очень много, направлений в деятельности ректора и вообще медицинского вуза очень много. И, наверное, работы хватит на многие-многие годы. Но, конечно, эти годы были у нас очень плодотворными, годы были творческими потому что вот мы только за эти пять лет защитили около 200 диссертаций кандидатских и докторских. Это очень высокий показатель. У нас сегодня работает три специализированных докторских совета, был один по десяти специальностям. Это тоже очень высокий показатель. Мы являемся одним из немногих вузов, которые имеют собственную университетскую клинику, и которая уже по признанию и руководителей нашей области является гордостью нашей области. И многие уже пациенты, нашего города области там побывали и оставили самые лучшие они воспоминания. Мы сделали очень много в плане развития научных исследований по фармации, синтез новых лекарственных препаратов. Для этого нужно было сделать что? Создать новые абсолютно лаборатории. Это и лаборатории синтеза органического, этой и лаборатории анализа, физико-химических методов анализа и многое другое. Это немало, конечно, в принципе, вот одна лаборатория – стоит примерно миллион, потому что в этой лаборатории нужно кроме мебели, вытяжки, микроклимата и очень дорогостоящие приборы поставить, которые, к сожалению, в нашей стране не выпускаются, их нужно закупать за рубежом. Ну, а главное является то, что в отличие от многих вузов у нас положительная динамика, причем очень солидная динамика контингента студентов. Ну, во-первых, у нас самый высокий конкурс, вы знаете, по прошлому году. На юго-востоке Украины. У нас самый высокий конкурс и самый высокий проходной балл даже на места контрактников по лечебному делу педиатрии по стоматологии. Вот. У нас э, очень хорошая положительная динамика э, набора иностранных студентов. Мы примерно на 34% увеличили на, за 5 лет набор иностранных студентов. У нас сегодня их обучается порядка 1500. Из них 900 обучаются на английском языке. А обучать на английском языке – это значит иметь преподавателей, которые имеют сертификат, которые свободно владеют английским языком. Не просто языком таким бытовым, но профессиональным английским языком. Это и терминология вся. Да, поэтому много сделано, но я считаю, что многое предстоит сделать, потому что нам бы хотелось, бы, чтобы социальная база университета расширялась, вот у нас нерешенной является проблема общежитий. Если там 10 лет назад мы могли спокойно одно общежитие закрыть, то теперь нам не хватает тех пяти общежитий, которые у нас есть сегодня. Эту проблему нам предстоит решить. Нам необходимо работать над инфраструктурой, нам предстоит работать над вопросами информатизации. Вот это модный сейчас термин «облачная технология», нужно ее внедрять и многое-многое другое. Ну и вообще, вы знаете, что медицина она очень развивается быстро, и то, что было сегодня современным, завтра уже устаревает. Вчерашний день. Так. Нам нужно идти вперед и вперед и вперед. Для этого необходимы средства, естественно. Ну и самое главное необходимы люди, которые могут преподавать на современном уровне, которые могут лечить на самом современном уровне, оперировать, ну и которые могут сами генерировать идеи. Это очень важно, потому что э, мне, бы всегда, мне всегда хотелось, чтобы э, в ВУЗе была творческая обстановка. Это самое главное. Когда есть творчество, тогда есть и победы. Угу. Мы имеем телефонный звонок, послушаем запытания глядача. Алло, добрый вечер, вы в эфире. Слухаем у вас. Добрый вечер. Здравствуйте. Э, на, в таблицах все прекрасно выглядит. Вот. Но э, все знают, что такое заболеть, и все знают, э, что такое больница. Вот большое количество какая часть из них уедет в другие страны и какая останется здесь, потому что идет реформа, которая не самая лучшая, что можно было придумать, потому как особенно на селе сокращается количество медицинских заведений. Поэтому вот я не знаю, что вы на это ответите. Я благодарю вас за вопрос. Вопрос очень такой злободневный, своевременный. Вы знаете, всего в Украине 15 медицинских вузов. Областей у нас всего 26. То есть не каждая область имеет медицинский вуз. И нехватка врачей э, только по Украине составляет примерно 46 тысяч. В Запорожской области не хватает порядка 2,5 тысяч врачей. Рядом находится Кировоградская область, где нет медицинского вуза, Хмельне, э, Херсонская, Николаевская, где тоже нехватка порядка 2-2,5. Наши соседи Днепропетровские имеют свой медицинский вуз, тоже имеют дефицит порядка 3,5 тысяч врачей. Поэтому... Естественно, то количество выпускников, которое у нас есть сегодня, особенно бюджетной формы, мы не можем удовлетворить весь наш регион. Ведь дефицит кадров, хочу сказать вам, он не только в Украине ощущается. Дефицит медицинских кадров это глобальная, мировая проблема. И у американцев очень богатых, и у немцев не менее богатых дефицит медицинских кадров. И отток из Украины и из России очень большой. Поэтому Сейчас очень правильно было принято решение министерством разрешать контрактникам устраиваться в бюджетные организации. В Украине сейчас есть регионы, где недостаток кадров, ну это, например, Запорожье, а есть где избыток кадров, это западные области. Я буквально вчера был в Министерстве здравоохранения, где обсуждается вопрос о том, чтобы часть выпускников западного региона направлять в наши регионы. Но здесь э, вопрос э, следующий возникает. Необходимо, чтобы на местах были созданы условия такие, чтобы выпускник оставался здесь работать, Ценилось в том числе и на селе. Так. И мне нравится, что, например, в, нашем, э, в нашей Запорожской области наш губернатор Александр Николаевич это поставил во главу угла своей работы. И сегодня он просто обязал, чтобы медикам на селе в сельских районах создавались условия, чтобы со второго полугодия. 2013 года каждый медик, работая на селе, получал плюс полторы тысячи гривен, не говоря о том, что о жилье, о транспорте и так далее и так далее. Поэтому я думаю, проблема решаться будет постепенно. Хотя еще раз хочу повторить, что дефицит медицинских кадров есть во всем мире. Юрий Михайлович, ну, наверное, до этого варто даты что запорожский университет Був одним з перших, якщо не перший, який ініціював оті підйомні для випускників вищих навчальних закладів? Ну, Ні, це несколько неправильно. Ініціатором була наша міністра Есусильна Богатирьова, которая це предложила. І ми просто воплотили в життя дуже четко її предложение. І 83 випускника, которые получили распределение в сельскую местность. они получили 5 минимальных вкладов, это порядка там, 5,5 тысяч гривен. Да, может быть, немного это кажется, но все-таки это начало какое-то. В этом году уже будет эта сумма больше, и она будет возрастать, потому что э, мы вот э, с приходом нового министра мы ощущаем те изменения, которые есть на сегодня. И они будут, ну, чтобы все сразу решилось. Ну, такое -то только в сказке бывает. Поэтому реформа, она, конечно, нужна. Реформа идет болезненно. Кому-то нравится, кому-то не нравится. Но, так, як ми жили, так не просто жити. Тому все, я думаю, буде потихонечку, постійно мінятися в лучшую сторону. Mm. Ви говорили про університетську клініку, говорили з гордістю. Яким э, чином вам вдалося, скажімо так, її заснувати і розвивати? Вдається. Це потребує страшних коштів. Ну, Во-первых, мне очень приятно, что пять лет назад наше министерство приняло очень правильное решение о передаче вот больницы Водников медицинскому университету. Потому что если бы этого решения не было, то этой больницы Водников уже бы не существовало. Что бы там было, я не знаю, или гостиница, или там что-то еще, ну, по крайней мере, клиники бы не было. И э, мы э, поставили себе задачей сделать ее образцовой. Конечно, это требует больших средств. Требует большой, большой энтузиазма сотрудников клиники, директора клиники, и в том числе и ректора университета. Но, конечно, мы многое сделали. Многое не сделали, потому что, ну, на сегодня я не удовлетворен тем, что у нас есть. Наша клиника, она в основном терапевтического профиля. Нужен хирургический профиль, нужен педиатрический профиль. Ну, будем развиваться. Естественно, как правильно вы спрашиваете у меня, нужны большие деньги. Деньги нужны, деньги мы стараемся вкладывать. Это те деньги, которые мы зарабатываем, как раз обучая иностранных студентов, потому что они платят нам. И эти деньги являются на сегодня единственным источником существования медицинского университета, потому что... Государство на сегодня обеспечивает только нам деньги на выплату зарплаты преподавателям, которые работают с бюджетным контингентом студентов, и на стипендию студентов. Все остальное, и коммунальные услуги, и ремонты, и закупка мебели, оборудования, техники, это все мы делаем за свои деньги. Мы имеем еще сейчас запитание глядача, послушаем. Добрый вечер, вы в эфире, говорите, пожалуйста университетской клиники или она только для студентов и преподавателей университета? Спасибо за вопрос. Эта клиника существует для всех жителей Запорожья, Запорожской области. Вы можете зайти на сайт Медицинского университета или просто в Яндексе ввести клиника медицинского университета. Там вы увидите все координаты, все телефоны, профиль клиники, и смело можете обращаться туда. И все граждане нашего города имеют возможность там обследоваться и лечиться. Юрий Михайлович, скажите, а вот вы, как ректор, что можете сказать, что сделано для социального захисту работников Я всегда говорю, что преподаватель, который работает, и другой персонал, они должны быть защищены социально. Поэтому, как бы мы не хотели бы но всегда <laughs> определенное количество средств мы резервируем для того, чтобы помочь человеку. Я скажу, что за пять лет у нас зарплата увеличилась в два раза. Это хороший показатель. Мы регулярно выплачиваем... То, что регулярно зарплата выплачивается, это факт. То, что мы доплачиваем за интенсивность, за степень звания, это тоже факт. То, что мы регулярно премируем наши сотрудников, это тоже факт. Не вот, у дню медицинского работника все сотрудники получили денежную премию. 8 марта все женщины наши получили денежную премию. У нас разработана рейтинговая система специальная, которая ликвидировала уравниловку. И каждый получает по заслугам. Вот сейчас у нас работает рейтинговая комиссия. Серьезно мы подводим итоги. И в сентябре каждый преподаватель, каждый сотрудник вуза получит по заслугам. То есть кто-то получит там, 100 гривен, образно говоря, кто-то может получить 15 тысяч гривен. Все зависит от его работы. Написал монографию, защитил диссертацию, подготовил там, диссертанта, там, кандидата, доктора. Ну, абсолютно все это учитывается. И еще раз повторяю, что э, вот, э, сотрудники... Я тогда могу себя э, э, считать спокойным, когда спокоен коллектив. А коллектив спокоен, когда... Є соціальна захищеність. Тому эти випроси завжди є і будуть на самом главном місці стоять. Ну, мені доводилось бувати в Запорізькому медуніверситеті. От зі спостережень таких: кампус огороджений, корпуси ремонтують. Ну, обладнання... знаєте, нам <связано> <визу. выдержать. связано> Так, звичайно. А так? От І обладнання закуповуються, начебто, все зроблено. Ну, що ще можна планувати, чи ще щось можна? Можно, конечно, и нужно, конечно. Ну, во-первых, я сказал, что у нас проблема общежития. Вот сейчас э, пустующее общежитие Медицинской академии нашей мы его передают частично нам, будем ремонтировать его, и порядка 250 мест мы добавим. Вот. Э, конечно, нам нужны современные аудитории. Нам не хватает современных аудиторий. Это будем делать. Э, развитие науки тоже требует оборудования. Сегодня, например, для того, чтобы наш фармацевтический факультет активно развивался, и мы были на самом переднем крае, нам необходим хроматомасс-спектрометр. Это уникальный прибор, он очень дорогой, но без него дальнейшая перспектива исследований как-то теряется. Ну и вообще наука очень дорогая вещь, обновления нужно постоянно проводить, так же, как и обновлять компьютерный парк, и вообще создавать хорошие условия. Вот сейчас у нас... Жаркая погода. У меня, у меня недавно была встреча со студенческим активом. Они вот говорят, Юрий Михайлович, вот, ну хорошо в аудиториях у нас зимой там тепло. Есть там мультимедийные эти экраны, мультимедийные проекты, все компьютеризировано, интернет. Но говорят, сейчас жара, говорит, надо кондиционеры поставить. Вот мы попробовали в, в одной из аудиторий э, охладить эту аудиторию. Это стоит порядка 150 тысяч гривен. Только чтобы поддерживать там такую температуру. А у нас аудиторий таких 12. Нужно это делать? Наверное, нужно это делать, потому что ну, нужно равняться на лучшее, а не на худшее. Поэтому работа есть, работы всегда много. Мы хотим, чтобы у нас налаживались, вернее, не лаж, укреплялись связи с зарубежными партнерами, потому что интеграция в европейское образовательное и научное пространство, я считаю, это главная наша сегодня приоритетная задача. Обмен студентами, обмен учеными двойной диплом и многое-многое другое. Есть о чем говорить, есть чем делиться, есть что нам показать, есть что взять у других. Поэтому вот то, что мы стали победителем программы «Темпус», и сегодня 8 вузов Европы с нами работают по программе «Виртуальные пациенты», очень здорово. Победив в этой программе «Темпус», есть перспективы еще в двух программах, Участвовать. А это студенты. Это возможность студентов и преподавателей побывать в лучших университетах медицинских Европы. Сегодня мы уже рекомендованы, ждем съезда Евразийской ассоциации университетов. Съезд будет в Казахстане, в Астане. Нас примут, я так думаю, в эту ассоциацию. Это тоже очень здорово, потому что вся Европа и Азия являются членами этой ассоциации. Так что скучно не будет. Юрий Михайлович, ну вот, дивіться, меньше, ніж за два тижня с 1 липня начинается вступная кампания. Э, Будут ли какие несподіванки для абитуриентов? Взагалее, какие планы приема вступа довоза? Вы знаете, время так летит быстро. Вроде <coughs> бы, та была вступительная кампания. Уже новая начинается. Действительно, через неделю уже фактически вступительная кампания. Слава Богу, что особых новостей, особых изменений в этом... И Да. Это очень важно. Важно, что вы выработана какая-то стабильность в этом плане. Конечно, есть очень много технических сложностей. Я о них просто не буду говорить. Это наша проблема, которая нормально решается. План госзаказа остается прежний. 300 мест. 4 места стоматология бюджетных. 236 мест лечебное дело и 60 мест педиатрии. Все остается по-прежнему. А конкурент... бюджетных мест на Фармацію ті і косметологію не конкурс, ви знаєте, який був прошлом году. Я не буду його називати, щоб не пугати наших тілезри. Юрій Михайлович, деякі вузи приймають усіх бажаючих на контракт. Усіх бажаючих. В ЗДМУ, знаю навіть на контракт є конкурс, і ви берете не усіх. Тобто, як ви казали, вже гроші всі не не заробиш. А треба, щоб тих, кого ви візьмете. Треба забезпечити, напевно, чи, чи є ще якісь міркування, чому ви так конкурс влаштовуєте влаштовые Ну, Медики это особая профессия. Если на бюджет поступают действительно очень сильные студенты, у нас очень высокий проходной балл. В прошлом году был порядка 720. На контракт был 660. Это такой проходной балл, как в некоторых вузах на бюджет. Мы не хотим, чтобы в медицине были какие-то случайные люди. Не хотим, чтобы там были студенты с плохими знаниями. Мы не стремимся, как некоторые вузы, которые принимают там под завязку, образно говоря, и потом учебный процесс проводят чуть ли не в коридорах. Это совершенно не нужно. И хочу сказать, что всех денег мы не заработаем. Нужно откалиться, переходить к качеству. И я еще раз говорю, что была министр, она сказала на камеры, как говорится, что требования будут возрастать и к студентам, и к преподавателям. Поэтому мы хотим, чтобы у нас учились самые достойные. И это, это наша четкая такая позиция. Мы давно уже отказались от переводников, в том числе иностранцев. Ведь иностранцы, как некоторые, их отчислили там, они сюда приехали. Здесь отчислили, они туда поехали. Мы давно уже отказались. Мы хотим, чтобы они у нас, те же иностранцы, обучались от и до получали знания и потом чтобы нам не было стыдно за э, тот диплом который мы выдали поэтому и в этом году э, количество местный контракт не, не безразмерный, не безразмерное оно будет тоже конкурсным ну я думаю что придут достойные к нам ну наш час в эфире на жаль дубих конца я хочу вам поблагодарить за участие в программе Побажати успешной вступной кампании а выпускникам хорошей работы плодной работы ну и два слова, что можете. Завтра у нас э, ученый совет, посвященный итогам э, выпускных экзаменов. Завтра у нас торжественное собрание, посвященное выпуску наших э, лечебников, э, педиатров, лаборантов, провизоров. Я бы хотел, позже случаем, поздравить не их, что я их завтра поздравлю, а их родителей, которые долгие шесть лет их, э, терпели их учебу. Хочу пригласить вас завтра чтобы ваша телерадиокомпания осветила наше мероприятие. И хочу сказать, что мы делаем все, чтобы наши выпускники были самыми лучшими. Это наш приоритет. Дякую, дякую. и дякую вам, шановные телеглядачи, за увагу. До наступных встреч. Спасибо.